Ребята, всем привет! Вы на канале Стика на Samsung. И сегодня будут плюсы и минусы. Кто ждал, то вы дождались, кто не ждал. Ну, смотрите. Следующий Samsung AdWash EcoBubble. Вот. Давайте, я не знаю, давайте с плюсов начнем. Плюс то, что в Samsung EcoBubble есть EcoBubble. Это то есть стика с паром. При каждой стике тебе будет набирать пар. Даже если у вас шерстяная одежда, она вам тоже будет набирать пар. Это вот отсюда пузырьки, снизу там такой генератор. Вот и здесь вот идут пузырьки. Ты видел, что у меня вот здесь вот шла пена и пузырьки. И она еще сейчас сливалась вот отсюда. И ее только больше становилось. Вот. Так что это первый плюс. Всем рекомендую. И стикер этот. Ну, кстати, если у вас сильно загрязненные пятна, то покупайте белизну 17 рублей или 19, я уже не помню. Так, в такой маленькой упаковке. Вот. Там маленькая упаковки. Там чуть-чуть, да мало, конечно, там белизны очень мало, она сухая. Вот. И насыпайте, если у вас там загрязненные пятна на футболках, на полотенцах. Вот, у меня именно было на полотенце. Там было такой шампунь, который через 5 минут его держишь, и он тебе красит волосы. Ну, он еще и моет волосы. Вот, и вот там остались пятна, они пролежали день. Вот, и вот на этом полотенце я закинул белизны, порошка, закинул из деликатной ткани, сюда сюда, полоскаю, взял добро, просто пуск. И она вам все стирала. В первый раз она крутит вот так вот. Раз. Стоит. Вот, и вот так, когда она уже набрала воду, она вот так вот крутит. А насыщения здесь вообще нету. Вот. Но это огромный плюс. Так, пишу на листочке. Первый плюс. Ну, просто здесь неудобно писать. Так что... Второй плюс. То, что здесь есть вот это вот AdWash. Вот. Здесь у меня здесь грязно. Вот чтобы вам 2 минуты не ждать, пока она откроется. Просто, извиняюсь, просто камеру выбрала. Просто берите вот так вот и открывайте, и ложите сюда вещь. И потом обратно закрывайте. Вот. Второй плюс. То, что я здесь не свет лоток. Если только вот это вот жарчно. Ну вот посмотрите на этот. Сравните этот и этот. Еще этот. Какой вам больше нравится? Для стики или предварительной стики? Здесь просто пылесосят. Или для кондиционера. Второй плюс. Это у меня. Так, второй плюс. Так, следующий плюс. То, что здесь есть 1200 оборотов в минуту. Есть 6 полосканий. Я иногда стираю на 6 полосканий. Вот. Иногда на 4, иногда на 5. Если там у меня там что-нибудь, вот, например, там что-то из одеяла. Я, конечно же, стираю из... Если там что-то вот одеяло там постираешь, то я, конечно же, ставлю на 5 полосканий. И плюс это второй... Ой, это уже
третий плюс, то что здесь можно поставить 1200 оборотов в минуту. Ну, она, конечно, ребята, не тихая, но... И еще один плюс, то что здесь можно выбрать полоскание. Вот. И... еще один плюс, то что очень легко открывается фильтр. Просто с нажатием пальца он открывается. И также закрывается. То у нас 5 плюс. Так. И второй плюс, то что она очень легко закрывается. Вот даже одним пальцем. Вот попробую мизинчиком. И мизинчиком. А открывается уже тяжело. Здрасте. Вот. И вот. И больше у меня нету плюсов. Вот. Это уже про минус. И все. Плюсы закончились. Все с минусами. Вот у меня уже минус. То, что здесь не всегда работает AdWash. Когда вот там на 60 градусов стираешь, там она выключается, вот эта вот штучка, она выключается. Это значит то, что вот эту вот открыть нельзя, она просто блокируется. Вот. Так что не судьба. И это первый минус. Второй минус, то что ты когда ставишь супер полоскание плюс, и вот там ты ставишь 800 оборотов в минуту. Нет, она умнее, она теперь раскручивается на 1200. А если у меня 1200, это у меня будет очень мятое. Так что я всегда стираю на 800. И это огромнейший минус. Второй. Так. Есть наклейка такая. Вот я этой наклейкой не верил никогда. 10 лет гарантии AdWash. Ну, не AdWash, а инверторному мотору. Нет, ребята, не верьте. Не верьте этой наклейке никогда. Потому что здесь это там у меня уже стучит, а вот так вот, видите как, так вот распределяет и останавливается. Я такая: ой, что я тупая пошла. Это огромный минус. И еще один минус, то что если потрясти барабан вот так вот, здесь сливается вода. Это тоже минус. Ой, это тоже минус. Вот минус то, что пипетка для носков стоит наверху, а не внизу. И вот, ребята, это тоже минус. Ребята, у меня сейчас не плюс и минус сейчас. Просто я вас хочу спросить, для чего вот эта вот штука? Вы видите, какой Samsung вы уже знаете, о чем я. Вот. Так что, и еще один минус, то что здесь вот этот вот
сливной шланг очень туго открывается. Так, все. Это 6-й минус. Так что убедитесь перед покупкой. Еще имейте очистки барабана эко. Она просто выдает. И вот мне здесь видно уже нет. Ну, вот здесь вот у меня, короче, здесь у меня всякая пыль и все такое. Вот, и она мне эту пыль не отстирывает. Просто никак не отлепляется. Вот. Это следующий минус. Вот. Все, погодите. Здесь и белое, это тоже минус что-то. Я не знаю, что это. Тоже минус. И в принципе у меня больше нету от нее плюсов и минусов. Один минус. Вот когда ты ее запускаешь, и если вам надо было какую-то вещичку положить, но вы забыли, и вы ее останавливаете, потом вы заложили вещичку, и вам кто-то позвонил, и вы забыли выключить ее и запустить ее. Она стоит с открытой дверцей, и она просто 3 минутки. Пи-пи-пи-пи-пи-пи. Если ты не успел, то ты опоздал. Вот. Что здесь вот держать? Там все, в принципе. У меня больше у нее плюсов и минусов нет. Больше всего у нее минусов. Больше всего у нее минусов. 8 минусов и 5 плюсов. Вот. Все, ребят. Есть понравилось. Еще здесь сейчас будет минус. Подожди. Вот. Сколько у меня волос накопилось. И я 9 месяцев. И вот за эти 9 месяцев вот столько вот волос накопилось. Тоже минус. 9 месяцев минусов и 5 плюсов. Конечно, не верьте. Потому что она очень хорошая. Все, ребята, если понравилось мое видео, ставьте лайки, подпишитесь на мой канал. Там внизу есть красную кнопочку. Всем пока-пока.